Здравствуйте, это новости Татарстана. В студии Елена Зинатуллина и о картине дня. Тяжелая утрата для республики. Сегодня не стало Разиля Валеева, народного поэта, писателя, заслуженного работника культуры России, экс-депутата Госсовета Татарстана. Ему было 76 лет. Разиль Исмагилович был одним из самых ярких и самобытных литераторов нашей республики. В 70-е он публикует свои первые сборники стихов «Синие ракушки», «Корень молнии», «Память сердца». После берется за создание песен, которые исполняют такие популярные певцы, как Ильхам Шакиров, Альфия Авзалова, Венера Ганиева. Разиль Валеев был и драматургом. Наибольшую популярность писателю приносит проза. За повесть «Жить хочется» в 1982 году Разиль Валеев удостоен премии имени Мусы Джалиля. В 2007 за сборник «Старые часы ходят верно» государственной премии имени Габдуллы Тукая. Разиль Валеев внес весомый вклад не только в литературу, но и в политику. 29 лет был депутатом Госсовета Татарстана. Возглавлял комитет по науке, образованию, культуре и национальным вопросам. Параллельно занимал пост вице-президента Татарского пен-центра Всемирной организации писателей. В последнее время Разиль Исмагилович тяжело болел. Его уход потряс общественность. Наследие навсегда останется в золотом фонде татарской литературы. В последний путь Разиля Валеева проводят завтра в 10 часов утра. Панихида пройдет в Камаловском театре. Телеграмму со словами соболезнования супруги Разиля Валеева Алие Мидхатовне направил Раис Республики. «Глубоко скорблю и выражаю вам мои искренние соболезнования в связи с кончиной вашего супруга, народного поэта Татарстана Разиля Исмагиловича. Не только ваша семья, родные и близкие, но и вся наша республика понесла тяжелую, невосполнимую утрату. Из жизни ушел выдающийся сын Татарстана, яркий самобытный поэт, опытный парламентарий, энергичный государственный и общественный деятель, внесший вклад в сохранение родного языка, в укрепление научно-образовательного потенциала республики, в приумножение сокровищницы национального искусства и культуры. Разиль Исмагилович прожил красивую, насыщенную и очень плодотворную жизнь. И с нами остаются многочисленные плоды его творчества, его добрые дела, светлая благодарная память о нем, говорится в телеграмме Рустама Миниханова. Слова соболезнования семье Разиля Валеева в своем телеграм-канале выразил Фарид Мухаммедшин. Председатель Госсовета Республики уход своего коллеги назвал огромной утратой для нашей республики и всего татарского народа. Разиль Исмагилович, как писатель, политик и общественный деятель, всю свою жизнь посвятил вопросам сохранения национальной самобытности нашего народа, развития татарского языка и родной литературы, наших многовековых традиций и культуры. Светлая память о Разиле Исмагиловиче навсегда сохранится в наших сердцах, пишет Фарид Мухаммедшин. С минутой молчания началось сегодня заседание комиссии по сохранению родных языков в Госсовете Республики. Здесь почтили память Разиля Валеева. Печальная новость пришла за несколько минут до начала совещания. Разиль Исмагилович всю свою жизнь посвятил сохранению родного татарского языка. И как поэт, и как общественный деятель, и как депутат. В 90-е он ратовал за государственный статус татарского языка, выступал против закрытия татарских школ в маленьких селах, и многие из них отстоял. В парламенте говорил только на родном языке. Это было его принципиальной позицией. Как сегодня сохранить языки народов республики в условиях агрессивной ассимиляции? Почему не хватает педагогов по родным языкам в Татарстане? И почему в дефиците национальные учебники? Обо всем подробнее Рамиль Шайдулин. Впервые комиссия по родным языкам начинает работу с минуты молчания в память о Разиле Валееве. Он был тем, кто посвятил жизнь служению Родине, народу, родному языку. Потерять такую личность, безусловно, мучительно больно. Да, в последнее время он болел, пробовал лечиться и за границей, но особой пользы, к сожалению, это не принесло. Сегодня скорбит весь татарский народ, ведь когда уходят такие личности, словно земля уходит из-под ног. Заседание проходит в стенах Государственного совета. Позади выездные совещания в районах. Кукмар, Аксубаева, Буинск. Здесь исторически живут чуваши, марийцы, удмурты, мордва. На местах изучили проблемы, одна из которых – нехватка педагогов по родным языкам. Мы имеем поручение Рустама Нургалиевича Миниханова в рамках работы нашей комиссии рассмотреть вопрос подготовки билингвальных, полилингвальных педагогических кадров для школ и детских садов нашей республики. И тема нашей встречи сегодня, она как раз повестка дня обозначена
таковым. Яркий пример успешной модели полилингвального образования – начальная школа и детский сад в селе Чувашская Бездна Дрожжановского района. Здесь работают 8 педагогов, владеющих одновременно русским, чувашским и татарским языками. Все воспитанники – полиглоты. У нас образовательное учреждение является полилингвальным. Это, наверное, от того, что у нас рядом деревня Татарская Бездна, и между нами всего 2 километра, и мы деревнями дружим. Это было с давних времен, уже наши бабушки и дедушки дружили. В Варский педагогический колледж на родину Тукая приезжают учиться со всей России. Цель – в совершенстве овладеть татарским языком. В основном татары, они приезжают к нам для того, чтобы окунуться в эту национальную среду, получить здесь образование и потом вернуться к себе и продолжить эту святую миссию по сохранению и развитию родного татарского языка. В Татарстане свыше 3000 учителей родных языков, но кто придет к ним на смену? Выпускников не привлекает зарплата молодого педагога. Это средние 27 тысяч рублей. Если мы не увеличим зарплату учителя, все наши усилия, это очень... Нам нужно совместно еще раз с субъектами, регионами эту тему активно поднимать. Низкая зарплата – одна из причин дефицита кадров. Для решения проблемы в Татарстане действует стипендиальная программа. По ней готовят и полилингвальных специалистов. В год обучаются 150 студентов. Обязательной отработки после получения диплома нет. И многие уходят на другие специальности. Не всегда активны сами районы. Не направляют на обучение целевиков. Несмотря на прогнозные потребности в учителях, некоторые районы в текущем году не подали ни одной заявки. Это связано с вышеназванной проблемой. Сегодня остро стоит вопрос с дефицитом учебников. Как сообщил председатель комиссии Марат Ахметов, если по чувашскому языку уже к концу октября в районные школы доставят почти 5000 учебников, по удмуртскому около 1500, то по мордовскому всего 100 книг. По ряду других языков учебников нет вовсе. Их не выпускают на исторической родине этих народов. Было бы легче, если бы была возможность где-то в натуре готовые выкупить. Но, к сожалению, вот так, что если республика в год ни одного учебника и ни одной книги на своем национальном языке не выпускает, а где их еще? Разве мы можем это у себя делать? Такая трудная задача. Идет активный процесс ассимиляции, потери родных языков, сокращаются их носители. Решить эти вопросы можно, популяризируя конкурентоспособность языков и уникальность культуры. В этом большая роль масс-медиа. Такую задачу уже много лет выполняет наш канал, в том числе и проект «Заман КСГС», который сегодня получил благодарственное письмо комиссии. По завершении заседания председатель комиссии поручил рассмотреть все возможности для сохранения культуры и языка наших народов, в том числе изучив опыт соседних регионов. Рамиль Шайдулин, Рамзиль Гарипов, ТНВ, Казань. Совместно с комиссией по родным языкам медиахолдинг ТНВ реализует больше 15 проектов. Снимаем фильмы на татарском языке, делаем радиоспектакли, создаем клипы про культуру разных народов Татарстана, проводим международные конкурсы. Сегодня их в Госсовете перед заседанием презентовали участникам. Для чего сюда пригнали настоящий мотоцикл, о чем вещала радиостанция в парламенте и кому подпевал Марат Ахметов, в репортаже Вероники Гайнудиновой. В историю Госсовета в самом центре здания мотоцикл. Его доставляли сюда сначала на лифте, потом 7 человек поднимали по лестнице. Его вес 300 килограммов. Это реквизит нового сериала на ТНВ на перекрестке 7 дорог. Сериал на экраны выйдет в декабре. Марату Ахметову рассказывают. Идет монтаж и цветокоррекция. Зрители уже в предвкушении. Анонсный ролик сериала набрал больше 50 тысяч просмотров в соцсетях. Марат Ахметов сам бывал на съемочной площадке. Сегодня всех снова погрузили в съемочный процесс. Жиды Юлшатында третий фильм, реализуемый кинокомпанией «Ватан» совместно с комиссией по родным языкам и при поддержке Татнефти. Берберхель и Алмаш уже завоевали любовь телезрителей и высокие рейтинги. Алмаш стал лидером показа даже среди программ федеральных каналов «Новогодние каникулы», а Берберхель суммарно в интернете посмотрели больше 1 миллиона человек. Радиоспектакли – проект Болга Радиуса. В холле Госсовета они развернули настоящую студию. Здесь и диджей, и настоящий мини-спектакль с участием артистов при поддержке комиссии Болга Радиуса реализует 2 проекта. «Милеттем Бизяклярет» – цикл передачи о великих татарах, и «Брдемля Купере» – мост единения, который рассказывает об обычаях, традициях народов, проживающих в Татарстане, специально созданный в год национальных культур и традиций. Очень много откликов, очень много комментариев. Уже посмотрело больше нескольких сотен тысяч человек
человек эти программы прослушали. И мы получаем только хорошие отзывы. И думаю, что мы продолжим это дело и дальше. О красоте татарского языка говорят победители международного телевизионного конкурса художественного слова «Татар Сюзе». На главный народный конкурс получили тысячи заявок, и не только из России. Благодаря этому проекту «Татар Сюзе» познал много разных новых слов татарских, познакомился с разными авторами, молодыми авторами, которых я не знал до этого. И, в общем, этот проект «Татар Сюзе», он помогает для развития татарского языка и татарского народа. Шаян ТВ совместно с комиссией реализует также проекты «Яраткан Шегер» «Любимое стихотворение», «Шаян Ряссам» «Юный художник». Сегодня здесь и участники проекта «Балашах Жире» «Песня детства». Марат Ахметов даже чуть не пустился в пляс под рок на татарском. Каждый из проектов по направленности совершенно разный и отличается друг от друга. Но объединяет их одно – это национальный аспект, который заложен в каждом из них. И через рисунки, через песни детям прививается любовь к родному языку, к родной культуре. И вообще формируется их такая национальная самоидентичность, так скажем. Гимн татарского народа поет народный артист Татарстана Мингул Галиев. Ему подпевают Марат Ахметов, Айрат Зарипов и Ильшат Аминов. Татарский музыкальный телеканал «Майдан» снял в этом году 35 художественных и 255 сценических клипов. Как для известных артистов, так и для начинающих молодых певцов. Проект, который объединил народы нашей республики Дуслак и Линде в мире дружбы. Это цикл передач о музыкальной культуре разных национальностей. Эти проекты обладают огромной объединяющей силой. Во-первых, они объединяют творческих людей, они объединяют детей, они объединяют, вот нас на кино мы снимаем. Канал «Майдан» приобретает новые, совершенно фантастическую картинку, которой раньше не было, и которая сегодня очень радует всех наших зрителей. Самый главный результат этого проекта – огромное вовлечение людей в эти проекты. Вот это вот огромное движение возникает по защите, по сохранению родного языка, родной культуры. Один из ярких проектов, поддержанной комиссией, рубрика в новостной программе «Айда Татарстан». Она знакомит с традициями и обычаями народов, которые проживают в нашей республике. Полюбились зрителям также программы «Замуанг» из ГС. Здесь поднимаются самые острые проблемы национального образования. Ваиля Ущага, герои проекта «Знаменитые татарские семьи». Проводится интернет-конкурс «Наследие народов». Снят цикл роликов, посвященных Году национальных культур и традиций. Татарстан – одна семья. Сегодня Марат Ахметов высоко оценил проекты ТНВ, создаваемые совместно с комиссией. Творческая команда медиахолдинга знает, как дойти до многомиллионной аудитории, подчеркнул он. ТНВ очень профессионально реализовывает все наши проекты, хотя это их проекты с нашей поддержкой, потому что и творческая группа, и реализаторы этой программы, они сами разрабатывают и сценарий, и смысловое содержание. Я искренне, во-первых, благодарен и очень рассчитываю на дальнейшее наше более даже эффективное и более масштабное сотрудничество. Все проекты можно увидеть не только на канале ТНВ. Они транслируются на площадках интернета, в соцсетях, в эфире Болга, радиоса, телеканалах «Майдан» и «Шаян ТВ». Вероника Гайнудинова, Лейсан Саитова, ТНВ, Казань. Трагедия в ЖК Салават-Купюре, Казани. Сегодня вечером здесь с 17-го этажа выпал двухлетний малыш. Он упал с проема для отвода воды общедомового балкона высотки по улице Ильхама Шакирова. На место ЧП выехал заместитель прокурора Кировского района столицы Максим Жолобов. По факту случившегося организована процессуальная проверка. Как нам стало известно, ребенок спал. В это время мама ушла за старшим в школу. Судя по этим кадрам с камеры видеонаблюдения, на лестничной площадке мальчик без проблем вышел из квартиры, попытался вызвать лифт, затем направился на общедомовой балкон, где и случилась трагедия. По предварительным данным, семья, в которой воспитывался погибший ребенок, благополучная. В поле зрения органов системы профилактики безнадзорности несовершеннолетних она не попадала. Обстоятельства трагедии сейчас выясняют следователи. Ход процессуальной проверки взят на контроль в прокуратуре. Больше полумиллиона казанцев уже сегодня вечером остались без воды. Причина – масштабное подключение инженерных сетей в районе реконструкции Горьковского шоссе. Из-за расширения дороги необходимо вывести водовод. До полудня воскресенья без централизованного водоснабжения останутся жители 1800 многоквартирных и почти 10 тысяч частных домов, а еще больницы, школы и детские сады. Если ваш дом в списке отключенных, информацию можно узнать на портале Казанской мэрии. Во время отключения организуют подвоз воды
воды. 20 автоцистерн будут курсировать по районам города по графику, еще 4 работать по поступившим заявкам. Узнать, где находится ближайшая к вам машина, можно по телефону горячей линии водоканала 8 843 231 62 70. Очередной скандал разгорелся в поселке Куюки Пестричинского района. Возмущение жителей вызвало то, что владелец участка на береговой линии пруда перекрыл подходы к популярному населению места отдыха. С этой проблемой они обратились в нашу редакцию. Собственник установил забор и начал земляные работы у кромки воды. По мнению жителей, приватизация подобных мест общего пользования запрещена по закону. Они обратились в прокуратуру. Какое решение вынесло надзорное ведомство, знает Рамиль Галиуллин. Увидела, просто частная собственность написано. Табличка с предупреждением и металлический забор преградили единственный путь к этому пруду в сентябре, говорят местные жители. Летом сюда ходили купаться и на рыбалку, а сейчас излюбленное место отдыха превратилось в строительную площадку. Вот недавно, только месяц назад, потому что мы обратили внимание, что там эту дамбу стали заливать железобетонную. Отдыхают, иногда палатками сидели летом, жара была. Нисколько не согласны, кто купил, не знаю, зачем, не знаю. По словам жителей, пруд образован в русле реки Куюковка. Сейчас они добиваются, чтобы доступ к водоему был всегда. Они считают, это нарушение закона. Каждый человек вообще имеет право пользоваться природными ресурсами. И поэтому как это можно закрыть так еще, чтобы там стройку начать? То есть никакие метры не отступая, просто прям сразу к берегу и сделать вот так, и закрыть просто. Ну, это мы вообще в шоке были на самом деле. Даже ведь на наше озеро приезжают из города купаться. Поэтому мы бы очень хотели, чтобы это все вернули нам. Мы попытались связаться с собственником участка, но поговорить получилось только с его представителем. Она рассказала, он купил землю в 2016 году. Была в аренде, потом выкуплена, сейчас она частная собственность. Что решит, то и сделает. Все. Сейчас что делается? Укрепляют берег, потому что подмывает водой постоянно. Жители обратились в прокуратуру по факту несоблюдения природоохранного законодательства. Как подчеркнули в надзорном ведомстве, владелец нарушил специальный режим использования водоохранных зон. Было установлено, что часть земельного участка захватывает водный объект, а часть земельного участка, границы земельного участка совпадают с границей береговой полосы, что является нарушением статьи 27 Земельного кодекса Российской Федерации и статьи 6 Водного кодекса Российской Федерации. Земельный участок был предоставлен незаконно, то есть без учета береговой полосы. В результате прокуратура подала иск в суд, чтобы признать незаконным постановление исполкома и договор купли-продажи земельного участка. Если сделку аннулируют, то собственник должен будет снести все ограждения и вернуть жителям доступ к пруду. Рамиль Галиуллин, Адель Мендубаев, ТНВ, Пестричинский район. В Аракчино второй раз за неделю паром сел на мель. Транспортная прокуратура начала проверку. В чем причина столь частых ЧП в Аракчино, читайте в интернет-газете «Реальное время». Сегодня в родной деревне Героя Советского Союза Семена Коновалова появилась аллея славы. Это будет зеленый мемориал деревни Ямбулатова. 2 года назад здесь появился бюст героя, установили танк. Сегодня высадили 60 деревьев. Это клены, рябины, голубые ели. Семен Коновалов получил звезду героя за подвиг под Ростовом в годы Великой Отечественной войны. Его экипаж за полчаса уничтожил 16 танков, орудийные расчеты и бронемашины. 5 лет назад на экраны вышел фильм «Несокрушимый». Из родного села героя наш следующий материал. Бездельник. Это село Ямбулатово. Оно основано в 1904 году. Отсюда в годы Великой Отечественной на фронт ушли 200 солдат. Не вернулся каждый второй. Сегодня среди участников акции племянница героя. Говорит, история подвига Семена Коновалова передается в семье из поколения в поколение. Внукам своим в детстве, я и детям своим рассказывала, уже как они стали смыслить, большие стали, что вот папа наш, это ваш дедушка, он участвовал в Великой Отечественной войне, ушел вот в это время, потом внуки появились, внукам уже все время рассказывали. Подвиг Семена Коновалова стал известен на всю страну. История легла в основу сценария фильма «Несокрушимый». Тяжелый танк КВ-1 под его командованием за 32 минуты уничтожил 16 танков, орудийные расчеты и бронемашины. Около недели экипаж считался погибшим, однако солдаты вернулись живыми и на танке противника. В честь героя 2 года назад Ямбулатово открыли мемориальный комплекс, где увековечили имена всех погибших
погибших на войне односельчан. Шефство над ним взяло Министерство экологии. И сегодня здесь появилась аллея славы. Если мы не знаем свою историю, значит, у нас не будет будущего. А здесь фамилия тех, которые делали нашу историю. Именно историю Великой России. Мы говорим сегодня сажать деревья очередной раз всем, что мы, наше поколение, помнит каждого из них, из этих героев. Сегодня на аллее высадили 60 деревьев. Это клены, голубые ели, рябины. Экологам помогали и жители села. Местные жители нам тоже охотно помогают. Дети видят, местные жители видят, я повторюсь. Это нам и, знаете, как бы в воспитательных целях и для детей. Дети видят, что мы такие большую работу делаем. И патриотические все-таки нормы мы воспитываем. В Татарстане помнят подвиг танкиста Коновалова, и многие герои нашего времени его повторили в зоне СВО. В июле экипаж танка «Алеша» во главе с выпускником Казанского танкового училища Расимом Баксиковым разгромил колонну бронетехники ВСУ. Он теперь герой России. 1,5 года назад наши земляки Дамир Исламов и Дамир Гелимханов вступили в бой с 5 танками противника. Оба удостоены высшей награды, и их подвиги, возможно, тоже будут экранизированы. Искандер Гималдинов, Алмаз Зиядинов, ТНВ, Верхнеуслонский район. В Государственный архив Татарстана можно передать личные вещи участников СВО на постоянное хранение. Сюда сегодня пригласили жен военнослужащих. Для них провели экскурсию по архиву, рассказали о его деятельности, хранении фондов и реставрации документов. Начать работу по созданию архивных коллекций и увековечиванию памяти военнослужащих поручил в апреле этого года Владимир Путин. Задача – сохранить историю и воспитать патриотами молодое поколение. На данный момент уже создают коллекции защитников Отечества Лаишевский и Чистопольский архивы. Все документы будут оцифрованы, после чего их можно забрать или оставить в архиве по желанию. Показать им, в каких условиях будут храниться эти личные коллекции, и рассказать им о том, как мы в дальнейшем, конечно же, только по согласованию с ними, можем эти использовать материалы для наших же детей. Это могут быть фильмы, это могут быть выставки, книги. Увидели своими глазами, как хранится информация и передается из поколения в поколение. В ближайшее время мы планируем передать информацию о нашем папе, о нашем муже в данный архив. О нем должна знать вся республика. Мы им очень гордимся. Здесь же сегодня подписали трехстороннее соглашение между Госархивом Республики, Госкомитетом по архивному делу и филиалом Фонда «Защитники Отечества». Работа будет проводиться с каждой семьей индивидуально и будет назначен личный координатор, который поможет в формировании архива. Очень важно начинать формировать вот это где-то архивный, где-то музейный фонд. Вот здесь и сейчас, в реальном времени, да, пока это свежо, пока это есть. И задача по увековечению памяти, увековечению подвигов и деяний наших, лучших, наверное, ребят, да, которые сегодня находятся там и обеспечивают нам мирную жизнь. Это одно из направлений деятельности нашего фонда. Сегодня в Казани открылся международный фестиваль национальных культур «Восточный базар». Это единственный в стране музыкальный проект с участием эстрадных артистов всего тюркского мира. В этом году к ним добавились именитые певцы и танцоры из Египта, Индии, Иордании, Китая, Сирии и Турции. Всего 25 стран. Чем фестиваль удивит публику? Все восточные тонкости изучила Сирина Васильева. С минуты молчания в этом году началась церемония открытия международного фестиваля «Восточный базар». Гости почтили память ушедшего от нас Разиля Валеева. «Восточный базар» – это первый в России масштабный интернациональный музыкальный фестиваль. Он объединил страны, народы, культуры. За неделю на сцене выступят артисты из 15 регионов России и 25 стран, представляющие 40 народностей. В этом году впервые музыканты из Китая, Индии, Арабских Эмиратов, Египта, Бахрейна и другие. Сам фестиваль «Восточный базар» дает возможность обратиться к нашим общим корням и ценностям. Казахстан с большим интересом и вниманием относятся ко всем важным событиям, происходящим в братском Татарстане. Восточный базар – это большая дружная семья, и мы тоже теперь стали частью этого масштабного мероприятия. Надеемся, что татарстанскому зрителю понравится китайская культура. Восточный базар для нас очень близко, очень тепло, уютно. Вот мы все можем показывать свои самые
изюминкой своей национальной традиции. Сегодня здесь Фарид Мухаммедшин и Рамазан Абдулатипов. Они говорят о значимости и значении фестиваля. Казань вновь стала центром притяжения народов Азии и Ближнего Востока, имеющих общую историю, язык, религию, да и культуру тоже. Восточный базар в Казани совмещает в себе все эти традиции, все эти ценности, все эти идеалы и так далее, и так далее. Поэтому, конечно, этот фестиваль имеет перспективы. Восточный базар проходит в Казани второй год, но уже более масштабно. Если год назад фестиваль шел один день в формате гала-концерта, то в этом он продлится неделю и охватит большие города республики. Первые сольные концерты узбекской группы «Ялла» пройдут в Нижнекамске, Альметьевске и Набережных Челнах. В Казанской пирамиде состоится День Башкортостана. Выступят Караван-Сарай, Айдар Галимов, Филюс Кагиров, оркестр «Бишбармак». А со следующего года мы думаем расшириться и провести в рамках фестиваля конкурс молодых исполнителей. Это значит, говорят о том, что у нас программа расширится и дальше. Фестиваль завершится в пирамиде 27 октября. Хедлайнерами станут певица Ирке и азербайджанский исполнитель Эльбрус Джанмирзоев. Девиз фестиваля «Культура без границ». По словам организаторов, Восточный базар может стать одним из главных культурных международных проектов года не только в Татарстане, но и в масштабах России. Сирина Васильева, Данил Филатов, ТНВ, Казань. Это были новости Татарстана. Еще больше информации в нашей группе ВКонтакте и Телеграм-канале. Я с вами прощаюсь. До встречи. Здравствуйте. Исян Месис. В студии Наиль Дехате. В Татарстане продолжает властвовать холодный атмосферный фронт. Изменится ли характер погоды в предстоящие сутки, узнаем через несколько секунд. Изготовление любой корпусной мебели от Данил Мастер в октябре со скидкой 10%. Не откладывайте на завтра свою мечту о новой кухне или шкафу-купе по вашим размерам. Узнайте подробности по телефону в Казани 2 167 166. По данным сервиса Яндекс.Погода, в Арске, Богатых Сабах и Зеленодольске облачно. Осадки в виде мокрого снега. Температура днем плюс 4, а вот ночью действительно холодно, до минус 3 градусов. В Апастово, Камском Устье и Дрожжаном также облачно. Прогнозируется дождь со снегом. Днем плюс 4, ночью минус 2, минус 3 градуса. В Нурлате, Черемшане и Новошишминске днем около 4 градусов тепла. Ночью 2 градуса со знаком минус. Здесь также прогнозируется мокрый снег. В Нижнекамске, Набережных Челнах и Менделинске днем 5 градусов тепла. Ночью около минус 2 градусов. Повсеместно дожди и мокрый снег. Бавлах, Лениногорске и Урусу пасмурно, дожди. Местами ожидается мокрый снег. Днем от 4 до 5 градусов. Ночью температура составит от минус 1 до минус 3 градусов. Банк Аверс оказывает весь спектр банковских услуг для частных лиц и корпоративных клиентов. Для бизнеса банк предлагает услуги по расчетно-кассовому обслуживанию, кредитованию, банковские гарантии и продукты с возможностью эффективно размещать свободные денежные средства. Квартиры с чистовой отделкой для тех, кто выбирает жизнь в новом формате. Жилой комплекс «Город-парк. Новые Горки». 2 677 677. Квартиры в жилом комплексе «Город-парк. Новые Горки» в сданных и строящихся кирпичных домах с чистовой дизайнерской отделкой. Рядом с Горкинско-Аметьевским парком и метро «Горки». Подробности по телефону 2 677 677. Строительная компания «Грань». В туристических городах нашей республики также пасмурно и холодно. В Свияжске облачно. Ожидаются осадки в виде дождя и мокрого снега. Плюс 5 градусов днем и минус 3 градуса ночью. В Болгаре дождь. Днем 5 градусов тепла. Ночью 2 градуса со знаком минус. В Елабуге то же самое. Днем 5 градусов выше 0. Ночью будет около 2 градусов ниже 0. Здесь тоже дождливо. Санчи благотворно влияет на работу всего организма, дает энергию, укрепляет иммунитет, нормализует сон, способствует устранению головных болей и хронической усталости. Полезные свойства санчи проверены веками. Недаром его называют сокровищем китайской медицины.
Только 20 октября в аптеках Farmland на Санчи 20% скидка. Телефон 8 927 236 71 75. Сайт sanchi.rf. В столице Татарстана в течение предстоящих суток ожидаются осадки в виде дождя и мокрого снега. Будет пасмурно. Температура 5 градусов тепла днем и около -2 ночью. Давление в норме 751 мм ртутного столба. Ветер северный около 5 метров в секунду. Влажность 74%. Магнитное поле Земли спокойно. Это все о погоде. Одевайтесь теплее, берегите себя. До новых встреч!